И на отчитке мне приходилось слышать, когда отчитывал, полной отчиткой. Около 50 раз у меня такая отчитка была. Она очень тяжелая и очень продолжительная. Целых 3,5 часа. Там заклинательные молитвы большие, длинные. И перечисляются бесы, какие они бывают. И где они сидят, и от чего сидят. От каких грехов и прочее. Это делается после причастия всех, после того, как уже отпуск даю литургии, и иду на отчитку в облачении. Тогда я имею право его опрашивать. Так я не имею права с ним разговаривать. Снимаю с себя пояс, в котором служил, и накидываю бесноватым этому на шею. И тогда спрашиваю, за что ты вошел? Он тут уже не имеет права врать. Он не может врать. Тут он связан. И он указывает тогда, за что он вошел. И в чем она погрешала. Тогда я спрашиваю дальше. А сколько лет ты людей мучишь-то вот так, выходя с одного, тут умирает, в другого переходишь? Я говорю, древний, я еще от хана. Я спрашиваю, а кого ты вошел первый? Он говорит, в купца, обманывал товар. Хороший, плохой продавал за товар. Вот наши грехи и сегодняшнего времени. Вот за чего он имеет власть. Посылаю я на места безводные, непроходимые, где же человек, ни же зверь обитает, но Бог един презирает. Кричит, не пойду туда, потому что на болото меня пошли. Эту отчитку мне дал покойный Павел, когда я уходил с монастыря. Думал я этим заниматься. И страшился даже и подумать. Вот так вот. Спрашиваю, а как же я буду знать, и как я буду это применять-то? Он, Господь, тебя вразумит. Думал, я ничего я не мог придумать. И думаю, ну хоть попробуем, как это оно будет. Да и по календарю посмотрел свои службы, и вот тут вот можно, вот такое-то воскресенье людей почти не будет. И вот я применю эту отчитку-то. Так куда я наметил это, так бесноватые, с каких краев только не приехали, как вроде бы их кто-то телеграммы вызвал. Из Украины, из Беларуси, из Грузии, откуда только их нет, даже с Греции. Полный храм людей, а больше всех мучились. Это надзирательши тюрем. Такой шум в храме был, что случайно зашедшая староста того времени, бывшая, у нее сердце зашлось, она села на скамейку, не могла отдышаться, глядя на них. А москвички, те кричали, кто по-кошачьи, кто по-собачьи. Спрашиваю, за что ты вошел? И как ты вошел? Через кота. А стал ее исповедовать, это говорит,
Так привязано было к этому животному, что бегу из работы, как на свидание к нему. Я его беру в руки, он меня ждет, он бурчит. Я говорю, что руками он, и мне приятно. И вот так кричала по-кошачьи, что ни один артист так не скопирует. И вот эти вот примеры наших грехов говорят о том, как велика Божья сила. Потому и говорю вам, враг не посмеется никогда. Потому что и говорю, Бог сильнее врага. И сказано, уповающий меня, да, на меня, да не постыдится. Помните, как бы враг не брал, Бог сильнее.